Стих это Новый Завет. Деяние, 1 глава, 22 стих. 사도행전 1장 22절 말씀 한 절만 같이 보겠습니다. Второй стих. Деяние, 1 глава, 22 стих. 예, 우리 한 목소리로 함께 봅니다. Все вместе прочитаем. 항상 우리와 함께 다니던 사람 중에 하나를 세워 우리와 더불어 예수께서 부활하심을 증언할 사람이 되게 하여야 하리라 하거늘. 아멘. 우리가 세상 현장에 증거해야 될 것 오직 하나밖에 없습니다. В этом миру мы должны свидетельствовать только одно. 오직 예수 그리스도의 부활을 증거하는 사람들이 되어야 되겠습니다. Мы должны быть теми, кто провозглашает только о воскресении Христа. 여러분들 히브리서 2장 15절에 보면 이런 말씀이 있어요. Евреям 2:15 говорится: 일평생 죽기를 두려워하여 한평생 종노릇하는 사람들 있다 하십니다. Там говорится, люди всю жизнь живут в страхе и в рабстве. 너무나 많은 사람들이 죽음을 두려워하며 살아가고 있어요. Очень многие люди живут в страхе смерти. 그러다 보니까 우상도 섬기고 귀신도 섬기고 그러면서 살아갑니다. Именно поэтому поклоняются бесам, поклоняются идолам. 근데 주님께서 우리를 위해서 고난당하시고 죽으신 이유가 뭐냐? 이러한 종되어 매여 있는 인생으로부터 우리를 해방하시기 위함이다 말씀하세요. Но почему же Иисус пострадал за нас? Для того, чтобы мы получили свободу от уз смерти и рабства. 그리고 주님의 부활은 그런 우리에게 하나님이 생명 주셨음을 보여주시는 겁니다. И Бог показывает, что через воскресение Иисуса Бог дал нам жизнь вечную. 그래서 고난은 예수님이 우리를 해방하시는 방법이요. Поэтому страдание Иисуса – это способ дать нам свободу. 부활은 하나님께서 우리에게 생명 주셨음을 보여주시는 А 겁니다. в воскресенье Иисуса Бог показывает, что дал нам жизнь вечную. 그래서 우리가 믿는 믿음 가운데 예수님의 고난을 이해하고 예수님의 부활을 이해하는 것은 굉장히 중요하죠. Очень важно в вере знать страдания Иисуса и Его воскресение. 근데 많은 사람들이 예수님의 부활이 잘 안 믿어진다 이렇게 이야기하시더라고요. Но многие люди говорят, что не верят в воскресение Христа. 왜냐하면 죽었던 사람이 살아나는 거니까. Почему? Потому что Он умер и воскрес. 그러다 보니까 나는 부활이 잘 안 믿어져요. 이렇게 말씀하시는 분들 많이 계세요. И очень много людей говорят: ой, я не верю в воскресение Христа. 여러분들 어떠십니까? 예수님의 부활이 믿어지십니까? А мы верим в воскресение Иисуса? 네. 주님이 부활하셨습니까? Иисус воскрес? 근데 주님이 만약에 부활하지 못하셨다면요. 영생도 없는 거예요. Если бы Христос не воскрес, тогда и не было бы жизни вечной. 주님이 만약에 부활하지 못하셨다면 생명도 없는 겁니다. Если бы Иисус не воскрес, тогда не было бы вообще жизни. 천국도 없는 겁니다. Не было бы и Царства Небесного. 구원도 없는 겁니다. Не было бы и спасения. 그래서 이 부활이 없다면 우리의 믿음이 헛거가 돼버리는 거예요. И тогда, если бы не было воскресения Иисуса, тогда наша вера, она была бы напрасной. 그래서 예수의 부활은 믿음의 대상은 아닙니다. Поэтому воскресение Иисуса это не является объектом веры. 이 부활은 반드시 사실이어야 하는 거예요. На самом деле воскресение Иисуса, оно должно было быть реальностью. 부활이 없다면 구원도 없고 영원한 생명도 없는 것이기 때문에. Почему? Потому что если нет воскресения, нету и вечной жизни. 그래서 여러분들 오늘 예수의 부활을 바로 이해하는 귀한 날 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы сегодня правильно поняли, что есть воскресение Христа. 근데 많은 성도들이요, 이 부활이 잘 안 믿어지니까 그냥 일단 제껴놔요. Но, знаете, многие верующие не верят в Иисуса, в воскресение. 근데 기독교 신앙에서 이
뭔가 우리가 이 언약들을 사실적으로 체험하지 않는 것은 굉장히 큰 문제입니다. На самом деле в христианской вере есть серьезная проблема, то, что человек не испытал в своей жизни реальную силу завета. 많은 사람들이 관념적 신앙을 가지고 살아가거든요. И верующие сегодня многие живут формальной верой. 저도 처음 어렸을 때는 늘 말씀 들을 때 그냥 예수님이 부활하셨대 그러니까 와 부활하셨다 이렇게 믿었어요. В молодости пастор верил в то, что взрослые говорили: Иисус воскрес. И он говорил: ну да, воскрес. 2000년 전에 우리를 위해서 죽으셨던 주님이 살아서 지금 나와 함께 하신다. 이 믿음 고백을 하는 게 아니었어요. И в то время у меня не было такого вероисповедания, то, что 2000 лет назад Иисус умер, воскрес и вместе со мной. 뭐 그냥 그런가 보다. Думал, ну да, наверное. 뭐 부활하셨나 보지 뭐. Ну, наверное, воскрес. 목사님이 그렇다니까 그냥 그런가 보지 뭐. Раз пастор говорит, наверное, так оно и есть. 하지만 주님은 지금도 살아서 우리와 실제로 함께 하시거든요. Но Иисус воскрес и реально находится вместе с нами. 우리가 관념적 신앙에 있다 보면 부활이 실제로 체험되어지지 않습니다. Но в чем дело? Дело в том, что если человек начинает формально верить, он не может испытать силу воскресшего Христа. 그래서 우리는 부활을 체험하는 사람들이 돼야 됩니다. Мы должны быть теми верующими, которые реально испытали силу воскресения Христова. 또 어떤 사람들은요, 굉장히 합리적인 신앙을 가지려고 해요. Есть, значит, тип верующих, которые хотят иметь рациональную веру. 야, 죽은 사람이 살아나는 게 말이 돼? 이러면서. Говорят: ой, слушай, разве может умерший воскреснуть? 굉장히 합리적으로 들리죠. На самом деле это очень такое рациональное слово. 그러다 보니까 예수님의 부활은 믿지 않고요. 그냥 예수님의 삶만 따라가려고 하는 거예요, 사람들이. И такой тип людей, они не верят в воскресение Христа и хотят просто следовать за Ним. 어떤 주님이 죽으시고 부활하사 흑암의 권세를 꺾으시고 우리의 죄 문제를 해결하시고 영원한 생명을 주셨다. 이것보다도 그냥 주님이 선행을 베푸시고 다른 사람들을 사랑하셨다. 여기에 더 집중하는 거예요. Такой тип людей сконцентрировал свое внимание не на воскресении страданий Иисуса, а сконцентрировал свое внимание на проявлении любви к окружающим, милосердию. 막 예수님이 뭐 죽은 자를 살리시고 이런 데는 별로 관심 없어요. 왜? 합리적이지 않으니까. И у них нету интереса к то, что Иисус умер и воскрес. Почему? Потому что это не соответствует их рациональному мышлению. 막 예수님이 뭐 귀신을 쫓아내고 질병을 고치고 이런 데 별로 관심 없어요. И у них также нету интереса то, что Иисус исцелил людей, изгонял бесов. 왜요? 합리적이지 못하니까. Почему? Потому что это не является рациональным мышлением. 뭐 주님이 기적을 베푸시고 이적을 행하시고 이런 것들은요 다 무시하는 거예요. Они пренебрегают тем, что Иисус совершил чудеса и знамения. 그러면서 뭐만 집중하냐? 예수님이 다른 사람들을 사랑해 주시고 용서해 주시고 이해해 주시고. И на чем они концентрируют свою веру? На любви Иисуса, милосердии и проявлении этого к другим людям. 분명히 주님은 기도하는 자에게 성령의 충만함을 주시고 Бог же сказал: молящемуся человеку дам силу Святого Духа. 성령이 역사하는 곳에 흑암이 꺾이고 И в момент силы действия Святого Духа разрушается сила тьмы. 하나님이 함께하는 곳에 하나님의 나라가 임하고 И в том месте, где Бог и пребывает Царство Небесное. 이런 놀라운 축복과 능력이 그리스도 예수 안에 있는데 이거 다 무시해 버리는 거예요. И вот такое удивительное благословение есть во Иисусе Христе. Но те, кто имеет рациональное мышление, они этим пренебрегают. 주님의 부활이 믿어지지 않으면 이렇게 되는 겁니다. Это все происходит, если верующий человек не верит в воскресение 그러니까 Христово. 결과적으로는 예수의 생명, 예수의 능력을 누리는 인생이 아니라 그냥 종교 생활을 하게 되는 거예요. И результатом такого
мышления является то, что человек не может испытать силу воскресения Христа, а просто живет как религиозник. 예전에 어떤 목사님이 이런 이야기 하시더라고요. Однажды один пастор сказал, 자기가 어느 날 동네 절에 가본 거예요. что он пошел в храм, буддийский храм. 음력으로 4월 첫날이 되면은요, 사람들이 이렇게 등을 만들어 가지고 이렇게 길에다가 막 달아 놓거든요. Значит, получается, по лунному календарю 1 апреля буддийские храмы, они вывешивают вот такие фонари на своем месте, возле храма. 거기에다가 사람들이 기도 제목을 적어요. И на этих фонариках люди пишут свои молитвенные темы. 사업 잘 되게 해주세요. Чтобы бизнес хорошо был. 우리 아들 공부 잘하게 해주세요. Чтобы мой сын хорошо учился. 우리 남편 건강하게 해주세요. Чтобы мой муж был здоровым. 그리고 나서 이제 이 목사님이 교회에 돌아온 겁니다. И вот после того, как пастор увидел это, он пришел в церковь. 근데 성도님들의 헌금 봉투에 적어놓은 기도 제목을 본 거예요. И посмотрел молитвенные темы, которые написали верующие на конвертах. 돈 많이 벌게 해주세요. И там было написано: «Благослови Господь, чтобы много денег заработал, 아들 공부 잘하게 해주세요. чтобы сын хорошо учился, 남편 건강하게 해주세요. чтобы муж был здоровым». 대상만 달라졌어요. 비는 대상만. То есть получается, что буддисты на фонарях, что верующие на конвертах, все пишут одинаково. 절 다니는 사람들은 부처님한테 빌고 있고, Те буддисты, они поклоняются Будде, 교회 다니는 사람은 하나님한테 빌고 있고, а верующие люди просят у Бога. 주님은 능력으로 역사하셔서 우리에게 생명 주시고 흑암을 꺾으셨는데 사람들한테 절이나 교회나 다를 게 없는 거예요. Иисус, Он умер и воскрес, дал нам вечную жизнь, победил силы тьмы. А для людей сегодня, что ходить в буддийский храм, что ходить в церковь, уже стало одинаково. 그걸 종교 생활이라고 합니다. Вот это и говорится, что человек ведет религиозную жизнь. 그래서 지금도 부활하사 살아서 우리 인생에 역사하시는 그리스도를 체험하는 것은 중요한 것입니다. Очень важно, чтобы мы каждый день видели силу Христа, который воскрес и 여러분 ныне с нами. 부활을 확신하는 자 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были уверены в воскресении Христовом. 주님은 부활을 통해서 죄와 사망의 권세를 끝내셨다 말씀하십니다. Ведь Библия говорит, что через воскресение Иисус, Он разрушил узы смерти и греха. 또한 죽음의 세력을 잡은 자 마귀를 멸하셨다 말씀하십니다. И также говорится, что Он победил сатану, который есть глава смерти. 허물과 죄로 죽었던 우리를 살리셨다 말씀하십니다. В Библии говорится, что и нас, мертвых, по преступлениям и грехам оживотворил. 예수의 이름은 능력입니다. Имя Иисуса имеет силу. 나 개인, 가정, 가문, 후대를 살리는 유일한 능력의 이름인 것입니다. Это единственное имя, которое имеет силу, чтобы спасти личность каждого человека, род и семью. 지난 금요일 날이요. 여기 그 한대역 앞에 보면은 동양 철학관이라는 곳이 있어가지고 가봤어요. Значит, на прошлой неделе я в стороне Ханде-Апьока пошел в организацию, которая называется «Восточная философия». 그러니까 운명 사주팔자 막 이런 거 연구하는 사람이에요. Это восточная философия, где люди изучают духовный мир. То есть и там говорится о роге, судьбе и проклятии человека. 무려 20년을 그 공부를 하고 사람들 운명 사주팔자를 봐준 거예요, 이 사람이. То есть люди пришли к этому человеку, образованные, которые 20 лет проучились, и пришли, чтобы узнать освобождение от рога, судьбы и проклятия. 근데요, 제가 무속인도 많이 만나보고 했지만 이런 사람들 특징이 있어요. Я очень много проповедовал людям, одержимым духом гадания, и у них есть одна особенность.
초인종을 탁 눌렀더니 어떤 아저씨가 문을 열고 누구세요? 이렇게 내다보는 거예요, 얼굴을. Вот когда я пошел в эту, значит, восточную философию, нажал на звонок, и вышел такой мужчина и спрашивает: вы кто? 근데 얼굴이 시커매요, 사람이. Вы знаете, но лицо у него такое черное. То есть это не значит, что кожа черная, а само выражение лица. 뭐 눈알은 시뻘개요. А 잠을 глаза, 못 잤는지. а глаза красные, может быть, от того, что он не спал. 딱 봐도 야, 이 사람 심각하다 싶은 얼굴로 나오더라고요. То есть, если посмотреть на этого человека, видно, что у него очень какие-то серьезные проблемы. 운명과 사주팔자 속에서 어떤 흑암의 역사에 눌려있는 사람들은요, 그게 얼굴을 통해서 보여질 만큼 시달리더라고요. То есть и я осознал одну реальную вещь. Те, кто повязаны рогом, судьбой и проклятием, кто занимается вот этими идолослужениями, там, гаданиями, они настолько подавлены силой тьмы, что это видно в выражении их лица. 제가 새가족부 하잖아요. Я, значит, веду служение для тех, кто только начал ходить в церковь. 그 이제 새로 오시는 성도님들이 있으면 제가 이렇게 얼굴을 다 뜯어보거든요. И поэтому, когда 다 이렇게 приходят новые верующие, да, я очень внимательно смотрю на их выражение лиц. 근데 딱 보면은 아, 저 사람은 좀 시달리는구나. 이게 보여요. И поэтому, когда я смотрю на человека, я могу определить его духовное состояние, насколько он подавлен. 그럼 이제 새가족 끝나고 우리 관리하시는 장로님한테 가서 물어보거든요, 제가. И после того, как закончится служение для тех, кто пришел первый раз в церковь, я иду к нашему пресвитеру и спрашиваю. 저분 어떻게 오셨어요? 이렇게 물어봐요. Я всегда спрашиваю, как этот человек пришел в церковь? 좀 심각해 보이던데? 이러면서 물어보거든요, И 제가. вот я говорю, у него очень подавленное и тяжелое выражение лица. 신기가 와가지고 신내림 무당 그 구슬하고 난 다음에 어떻게 우리 권사님 만나가지고 복음 들으러 왔다는 거예요. Значит, и в реальности получилось так, что этот новый человек, он пошел к гадателю, чуть ли не получил вот этот дух гадания и случайно встретил нашу консаним. 그래가지고 이분이요 복음 듣고 예수 영접한 거예요. И вот этот новый человек принял в сердце Христа, услышав благую весть. 너무 좋아서 자기 친구 하나를 데려왔어요. И ему очень было радостно, то есть он очень радовался и привел еще своего знакомого друга. 근데 제가 보니까 똑같아요. 둘이가 얼굴이 똑같아. Но я смотрю, да, выражение лиц их очень одинаковое. 그래서 끝나서 또 물어봤어요. И вот когда закончилось служение, я опять спросил. 저 같이 온 사람은 뭐예요? 그렇게 물어봤어요. Я спросил, как вы относитесь друг к другу? То есть кто этот человек, ваш друг? 신기가 와서 신 받아야 되는데 이분이 너무 좋아서 데려왔다는 거예요. И вот опять получается, что новый человек пришел, привел друга, а этот друг реально уже должен был принять вот этот дух гадания. 그래가지고 그분도 예수를 영접했어요. И второй человек тоже принял сердце Христа. 근데 시간이 좀 지나고 나서 똑같은 놈을 또 데려왔어. Прошло некоторое время, да, и знаете, они привели еще одного человека, такого же, похожего, как и они. 딱 보니까 알겠어요. Я посмотрел и понял, да, вот мне было понятно. 셋이 쪼르륵 앉아 있는데 얼굴이 똑같아. То есть они все сидят втроем в ряд вместе, да, и у них выражение лиц одинаковое. 물론 가장 먼저 오신 분은 얼굴이 많이 펴졌고. Ну, наверное, кто пришел первый раз, услышал благую весть, у него уже лицо стало меняться. 두 번째 오신 분은 펴지고 있고. А у второго человека на стадии изменения. 세 번째 오신 분은 구겨져 있고. А у третьего человека лицо как помято, как в морщинах. 근데 이 세 분이요 다 복음 듣고 지금 새가족부 10주 훈련 다 마쳤어요. Вы знаете, но что удивительно, они все три человека слышали благую весть и уже прошли 10 лекций для новообращенных. 그 세 번째 오신 분은 한 달 전인가 담임 목사님께 인사도 드렸어요. Значит, третий человек где-то месяц назад уже поприветствовал, то есть
нашего главного пастыря. 근데 저 이렇게 만났는데 저한테 그러시는 거예요. 자기 예수 만나서 너무 좋다고. И вот в разговоре со мной, что сказал? Я очень рад, что встретился с Иисусом, то есть верю в Иисуса. 이 땅에 예수 모르고 귀신의 역사 속에서 무당으로 살아가는 사람이 우리나라에만 50만 명 있어요. На территории Южной Кореи проживает более 50 тысяч человек, которые не знают Иисуса, благую весть, и обладают духом гадания. 예수의 이름은 능력입니다. Но сила в имени Иисуса. 예수의 이름은 생명입니다. И в имени Иисуса есть жизнь. 이 그리스도의 이름이 나에게 확신돼야 돼요. Мы должны быть уверены в этом. 또한 이 예수의 이름을 우리는 날마다 체험해야 되겠습니다. И также мы должны каждый день нашей жизни испытать силу имени Христа. 여러분들의 삶 가운데 하나님이 항상 함께 하심을 기억하십시오. Мы должны запомнить, что в нашей жизни Бог, Он всегда вместе с нами. 하나님을 체험하는 방법은요, 하나밖에 없어요. Есть только один способ испытать силу имени Иисуса. 예배를 통해 성령 충만함. Это служение и наполнение силой Святого Духа. 기도를 통해 하나님 주시는 응답. Через молитву, ответ на молитву, данный Богом. 전도를 통해 하나님의 역사를 체험해야 돼요. И также через проповедование мы видим действие и могущество Божие. 그래서 여러분들 예배의 축복 날마다 누리십시오. Поэтому я желаю, чтобы мы каждый день имели благословение богослужения. 우리는요, 주일날 교회에 와서 예배하는 것만 생각하잖아요. Обычно верующие думают, что служение заключается только в воскресенье, один день. 아닙니다. Нет. 매일 지속이 가장 중요합니다. Очень важно, чтобы это служение было каждый день и постоянно. 다윗은 이렇게 말했어요. Давид сказал, 주야로 하나님의 말씀을 묵상하는 자가 복되다 이렇게 말했어요. в Библии сказано, что и блажен тот, кто день и ночь размышляет о Слове Божьем. 예배와 말씀과 기도가 날마다 지속되어질 때 그곳에 하나님이 역사하시는 겁니다. Каждый раз, когда происходит служение, постоянно в том месте действует сила Божья. 그러면 치유와 회복의 역사가 시작이 돼요. И тогда начинается исцеление и восстановление. 사람이 바뀌는 거예요. И человек меняется. 아, 저기 와동에 어떤 집사님 남편 한 분이 진짜 강한 분이 있었거든요. Значит, в Адоне была семья, муж и жена. Муж очень, видимо, сильным характером. 집에 이 성경책이 눈에 띄면 갖다 버리든지 찢어버리는 거예요. Но он настолько был неверующим и повержен какими-то силами, что, видя дома Библию, он просто ее рвал на части и выкидывал. 교회 가면 그냥 막 난리 나니까 주일날 교회 한번 가려면은 거짓말을 하고 나와야 되는 거 집 밖으로. Вот насколько этот человек, муж, да, этой женщины, он был просто, как сказать, злым, что ли. Чтобы пойти в церковь на служение, жена должна была обманывать, чтобы выйти из дома. 그래가지고 남편을 두고 이 집사님이 계속 기도한 겁니다. 흑암이 걷기도록 하나님 만날 수 있도록. И вот, значит, эта диакониса, она постоянно молилась за мужа и разрушала силы тьмы. 교회에서 예배드리면서 기도하고 То есть даже ходя в церковь на служение молилась, 집에서는 남편 모르게 기도하고 а дома, не зная, муж не знал, а она постоянно молилась. 근데 놀라운 역사가 일어났어요. Но вы знаете, произошло просто удивительное действие. 이분이 일을 하다가 손가락이 잘린 거예요. Значит, этот муж, он работал и, да, потерял палец. 그래가지고 이제 수술하고 병원에 누워 있으니까 우리가 쫓아갔죠. Так как ему сделали операцию, он лежал в больнице, конечно, наша команда проповедников поехала. 다행히도 수술이 잘 돼가지고 손가락이 붙었어요, 잘. Но, слава Богу, сделали вовремя операцию, оказали помощь, и палец прирос. 예수 믿어야 됩니다.
내 주먹 믿어서 안 됩니다. 안 되는 거 아시잖아요. 그랬더니 맞대. И вот, значит, наш пастор, он поехал к нему и говорит: вы знаете, что надо верить в Иисуса, в свои силы верить, у вас ничего не получится. Он говорит: да, это так. 예, 평생 그냥 최선을 다해서 살았는데 남은 것도 없고 잃은 것도 없고 자기 지금 답답하대요, 너무. То есть, получается, он всю жизнь трудился, и все это было напрасно. У него ничего нет. 그게 운명사주팔자입니다, 말했어요. А вот это и есть рок, судьба и проклятие. 예수님 오셔서 그 운명과 사주팔자의 주관자 사단을 깨뜨리신 겁니다. То есть Иисус, Он пришел уже и разрушил власть сатаны и освободил нас от плена рога, судьбы и проклятия. 예수 믿어야 삽니다, 이랬죠. И я этому человеку сказал, мужчине, надо верить в Иисуса. 그러니까 자기 예수 영접하겠대. Он говорит: да, я приглашу в сердце Христа. 그 이분이 예수 영접하셨어요. И на самом деле он в сердце пригласил Христа. 그리고 지금 사업장에서 예배해요, 매주마다. И мы каждую неделю проводим бизнес-служение в том месте, где он работает. 희한하죠. 매일 예배와 기도를 지속하는데 그곳에 치유와 회복의 역사가 일어나는 거예요, 진짜로. Очень это интересно, то, что каждый день в месте, где проводится служение и молитва, там происходит исцеление и восстановление. 눈에 보이지도 않는 하나님 어떻게 체험합니까? Но как же мы можем испытать Бога, которого мы не видим плотским взглядом? 예배와 기도 속에 성령으로 강력하게 역사하시는 하나님을 우리가 체험하는 것 외에는 방법이 없는 거예요. Нет другого способа, как испытать силу Божию через молитву, служение и 우리 서희 어디 있어요? действие силы Святого Духа. 그리고 세 번째, Третье. 전도를 통해서 하나님의 역사를 체험해야 됩니다. И мы должны через проповедование увидеть силу Божию. 오늘 사도행전 1장 22절에 뭐라고 말씀하십니까? Что сегодня говорится в Деянии 1:22? 부활을 증언하는 자들이 되어야 된다 말씀하시죠. Здесь говорится о том, что мы должны быть свидетелями воскресения Христова. 현장에 눌린 자, 흑암에 사로잡힌 자 너무나 많이 있습니다. Вы знаете, очень много людей на местах действия, да, которые подавлены силами тьмы, которые вообще подавлены этой жизнью. 예수 이름 증거될 때 살아납니다. Но когда мы провозглашаем имя Иисуса, приходит восстановление. 그래서 예배와 기도와 치유와 회복과 전도 속에서 하나님 체험해야 되는 거예요. И поэтому через служение, через проповедование мы должны испытать силу живого Бога. 현장에 그 그리스도의 부활을 보여주는 자들을 두고 증인이라고 하는 겁니다. И вот те, кто на местах действия имеют свидетельство, на таких людей говорят, что они есть свидетели. 땅끝까지 이르러 내 증인 되리라. Что будем свидетелями даже до края земли. 모든 민족에게로 가라. Идите ко всем народам. 제자를 삼고 세례를 주고 내가 너에게 가르친 모든 것 다 가르쳐라. Уча их соблюдать все, о чем я повелел вам, и крестите их Святым Духом. 이 천국 복음이 땅끝까지 증거될 때 끝이 오리라. И когда эта благая весть будет проповедана всей земле, тогда и придет конец. 하나님의 모든 관심은 전도와 세계 복음화에 맞춰 있다는 사실. Это значит реальность того, что у Бога внимание приковано ко всемирному проповедованию и миссионерству. 전도를 통해 우리가 전해줄 것은 그리스도의 고난과 부활밖에 없어요. Когда мы идем проповедовать, нам больше не о чем говорить, как о страдании Иисуса и Его воскресении. 예수의 부활을 확신하는 한 사람 되십시오. Будьте тем одним человеком, который уверен в воскресении Христа. 체험하는 한 사람 되십시오. Будьте тем одним, который испытал силу Христа. 증거하는 한 사람 되십시오. Будьте тем одним, кто проповедует или свидетельствует о Христе. 하나님이 축복하시는 인생이 되는 겁니다. И тогда Бог такую жизнь благословит. 응답 받으시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы мы получили ответ. 사랑의 하나님 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя. 성령의 충만함을 주옵소서.
Дай нам наполнение силы Святого Духа. 부활을 체험한 한 사람이 되게 하옵소서. Пусть мы будем тем одним, который испытал силу воскресения. 예수의 고난과 부활을 증거하게 하옵소서. Благослови, чтобы мы провозглашали о страдании и воскресении Христа. 하나님의 나라가 우리 모든 성도님들 인생 가운데 임하게 하옵소서. Благослови, чтобы на всех верующих снизошло Царство Небесное. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 그리스도의 부활을 확신하며 체험하며 증거하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает быть уверенным в воскресении Христа, испытать Его силу и быть свидетелем имени Его, 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, над нашими потомками, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.